Вітаю вас! Якщо ви помітили у своєї дитини талант або здібності до чогось, ваш обов'язок допомогти їй реалізувати ці задатки повною мірою, вважає мама і режисер-продюсер співачки Камалії Інна Петрівна Сітнікова-Шмаренкова. Інна Петрівна, маючи вищу торгівельну освіту, з 20 років, працювала на різних керівних посадах. Після того, як стало зрозуміло, що її дитині треба займатися музикою професійно, вона залишила власні кар'єрні плани і цілковито переключилася на допомогу донці, здобувши режисерську та продюсерську освіту. Саме завдяки її самовіданій праці повнішою мірою розкрився талант співачки «Камалії». какому ведь вы пометили, что у вашей доньки есть дибность до музыки? Вы знаете, ну, наверное, месяцев с восьми. Поэтому мы и купили портативный магнитофон том на который она нажимала на кнопки, слушала музыку, как бы развивалась. Она развивалась в атмосфере, понимаете, которая царила дома. Это музыка. Папа меломан, я пела, даже, знаете, даже убирала и то пела в квартире. Вот. Поэтому, наверное, вот сама атмосфера повлияла на нее, когда она уже, знаете, приходили гости года в четыре, там три она одевала на себя тюль, залазила спокойно на стул, танцевала, пела и говорила, что я вот Алла, Алла, устала Алла, танцевала, танцевала, потом падала. И я заметила в ней очень такой, знаете, необыкновенный голос, слух, голос. Каким чином вы э, дали далее развивали вот эти здебности, я имею в виду, и в детстве, и уже в школьные роки? Но вы знаете, как бы я этому только способствовала, потому что за этим стояла, как бы понимаете, хор, детский хор, ансамбль, колокольчик, балет, гимнастика, потом значит я отдала ему музыкальную школу на скрипку. Амалия. В шкільні роки багато виступала на різних фестивалях, конкурсах і здобувала там перші премії. Від вас і вимагало неабияких затрат, фінансових і часових. Як ви виходили з цієї ситуації тоді? Знаєте, суботу, воскресенька, мені так не хотілося вставати, кудись, їхати на концерт. Знаєте, всі відпочивають, сплять, а у мене як би не було ні вихідних, ні проходних. Uh -huh. Я брала за руку її вела на ці всі концерти, виставляли її везде, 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 везде. Ну, мало-помалу дитина приїхала виколк в сцені. Ви залишили свою кар'єру і перейшли повністю допомагати відповідно своїй доньці, будувати її кар'єру. Ну і безумовно свою також вже саме в цьому полі, музичному. Не просто було, так? Да? Ну, звісно, ні, не просто. Нужно було, развал Советского Союза. Деньги пропали на одной книжке, пропали деньги на другой книжке. Понимаете, нас еще обворовали. Представьте, все то, что мы за 6 лет там наживали в Будапеште, там во Львове, все вывезли из квартиры. Поэтому это было финансово очень трудно, тяжело, очень тяжело. И я как бы не жалея себя, я работала на трех работах, лишь бы только заработать деньги, чтобы записать Камали по Время струилось. и падали капли світ розмиває невидимых звзд. Все, что случилось, останется тайной Запахом мокрых застенчивих рос. Зонтик, зонтик, в руках моих зонтик Снова по лужам иду Інна Петрівна, а ви не пробували, щоб не було у вас такої думки, щоб передати камалію професійним продюсерам? И я не считала, мне все успешно выходило, потому что как бы я уже довольно много работала с ней во Львове. Я сама, наоборот, стала учиться, закончила актерский, режиссур, вот, потому что это требовало, потому что для того, чтобы быть продюсером, режиссером, видеть все, стиль, имидж, образность, разбираться во всех видах искусствах и жанрах и тому подобное. Поэтому это просто для, как вам сказать, профессионального продюсера, это просто необходимо, понимаете? А для того, чтобы красиво говорить, знать, что говорить и тому подобное, мне не помешала, спасибо большое, и школа Виллард американская, которую я тоже закончила. Незважаючи ни на что, ваши мечты здійснилися из Камалией. Вы достигли успеху, Камалию знают. И вот интересно, что вы больше оцениваете в этом вашему взаимном успехе? то, что мы хотели, мы добились. Понимаете, мы поставили себе цель, поставили задачу, мы ее выполнили. Как бы, потому что, ну, еще не до конца, потому что, понимаете, я всегда желаю, говорю, что нужно всегда стремиться, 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 стремиться к чему-то, ставить перед собой очередную задачу, стремиться, потому что в жизни не будет интересно, понимаете? Если не будет никаких проблем, то это тоже не интересно. Раньше Камалью продюсировали только вы. Ну, да. Теперь ей помогает человек Мохаммед Захур. Ее продюсирует сегодня Филипп Киркоров. А вы им каким мужчинам помогаете? Ну, конечно, мы все в одной упряжке. Мы работаем все вот только на Камале, понимаете, на достижение какой-то э, поставленной задачи определенной цели. И вот же, если батьки заметили, что в их детей есть способности до чего-то, або даже талант, каким чином треба им діяти? Вы знаете, если, например, вы в этом деле профессионал, то занимайтесь сами, развивайтесь, занимайтесь, идите в ногу, как говорится, да, вот, но если у вас этого нету, как бы, то вы должны обязательно отдать руки профессионалам. Если вы любите своего ребенка, то я думаю, что вы будете ему помогать, со всех сил помогать. На завершение программы ваше побожание. Что треба для того, чтобы достигнуть любой своей мети? Нужно поставить определенную задачу, цель и очень-очень сильно захотеть это сделать.